Авиакатастрофы в России, падает по несколько самолетов в день. Европа отправляет войска в Украину. И советник по нацбезопасности Трампа. Первое заявление. Обо всем этом расскажу подробнее в эфире Нехта. Самые важные и интересные новости. Грузовой самолет падает под Вильнюсом. Теракт или оплошность пилотов? Атаковано одно из важнейших оборонных предприятий РФ. И хочется и колется, что делает украиноязычный сталкер с россиянами. Спасибо, что смотрите, спасибо за доверие. Не забывайте про лайки и комментарии, не забывайте подписываться на канал. Все это очень важно. Поехали. Недалеко от Вильнюса упал грузовой самолет, перевозивший посылки компании DHL. Самолет упал на жилой дом, в результате 1 погибший и 3 раненых. В зоне аварии объявлен режим чрезвычайной ситуации для сбора опасных веществ и проверки воды на загрязнение. Литовское управление авиации заявляет, что пилоты самолета DHL не сообщали диспетчерам о каких-либо проблемах перед крушением. Власти не исключают версию теракта, хотя пока основными версиями являются техническая неисправность или человеческий фактор. Поскольку здесь уже были подобные попытки, то эту версию не стоит исключать. И это одна из версий, которую нужно будет проверить во время расследования. Нам предстоит долгая работа. Я думаю, что осмотр места происшествия — это сбор улик, сбор предметов. Это может занять даже неделю. И ответы, конечно, не придут быстро. Ранее мы говорили об угрозе рассылки посылок со взрывчаткой российскими спецслужбами. По информации Wall Street Journal и ряда других медиа, отправка взрывной почты должна была производиться именно этой компанией, хоть полиция пока и официально не подтверждает прямой взаимосвязи, но мы будем держать оба случая в уме. А как вы думаете, почему упал самолет? Пишите в комментарии обязательно. Ну а пока вы пишете, мы поговорили с экспертом, и он даст несколько вводных. Юридически, конечно, мы все должны дождаться следствия. Террористическая деятельность на территории европейских государств для Российской Федерации — это естественная работа их спецслужб. Они этим занимаются давно, плотно, долго. Сначала это были политические оппоненты, сначала они европейцам рассказывали, что они там борются так с людьми, которые поддерживают терроризм в Российской Федерации. На фоне чеченской кампании это все происходило когда-то. А потом они просто начали находить всех политических оппонентов и ликвидировать в европейских государствах. Поэтому это не новое, то, что если они сейчас собираются рассылать какие-то посылки с отравляющим веществом или со взрывным веществом, российские спецслужбы давно используют эту методологию работы против политических оппонентов или для срыва каких-то политических процессов. Ну а пока еще несколько случаев самолетопада. 2 аварийные посадки за сутки в разных странах совершили самолеты компании «Сухой Суперджет», которые показывают, что санкции не работают, но только на земле. В воздухе как раз-таки работают. Суперсухой Джет-100 российской авиакомпании «Азимут» загорелся в аэропорту турецкой Анталии после жесткой посадки. На борту находилось 95 человек, обошлось без жертв. Но пассажирам пришлось провести ночь в аэропорту. Теперь они планируют подать коллективный иск к авиакомпании. Этот же самолет месяц назад совершил аварийную посадку во Внуково из-за отказа гидросистемы. В прошлом у этого борта фиксировались проблемы с шасси, что говорит о постоянных технических дефектах. В тот же день аналогичный SSJ-100 аварийно сел в Красноярске. На этот раз из-за неисправности гидравлики передней стойки шасси. В целом самолеты компании частенько попадают в неприятности, часто также с летальным исходом, хотя сами самолеты довольно молоды. На них просто не хватает запчастей после так называемой русификации производства. Европа обсуждает возможность отправки регулярных войск или частных военных компаний в Украину в связи с ожидаемым прекращением поставок оружия со стороны Соединенных Штатов Америки. Об этом сообщает издание Le Monde по данным журналистов. Обсуждения возобновились, поскольку ожидается, что США значительно сократят поддержку Киева после вступления Дональда Трампа в должность президента. Мы поговорили об этом с международником, экспертом, который внимательно следит за подобной тематикой, с Антоном Кучухидзе. Обратите внимание, были переговоры президента Зеленского с президентом Трампом.
какой-то большой критики в адрес Украины мы не слышим. Да? Мы постоянно слышим, что будет инициирование каких-то процессов политических, но в то же самое время мы видим, что много материалов, которые говорят о том, что Трамп будет принципиальным, и вот этот тезис президента Украины, да, который используется в американском истеблишменте, что справедливый мир через силу, он воспроизводится многими будущими людьми, которые будут занимать в администрации Трампа какие-то должности. Например, господин Рубио говорит просто такой же риторикой. Нет заяв от лично Трампа или от его команды, что военная помощь остановлена, или что они рассматривают проекты решений, которые остановят эту военную помощь. Но есть определенное заигрывание с настроениями, что во время любой войны настроение населения, оно всегда приходит в какую-то точку усталости. Это очевидно, это любая война так существует в любой стране мира. Но в то же самое время надо же понимать реальность. Любой перерыв – это на пользу русских, чтобы они потом максимально эффективно нас всех здесь убили. Идея президента Франции Макрона, который в феврале предлагал отправить войска в Украину, все еще жива. Издание пишет, что идея обсуждалась во время визита 11 ноября во Францию премьер-министра Великобритании Кира Стармера. Сегодня в российской Калуге была атакована одна из ключевых точек оборонно-промышленного комплекса – завод «Тайфун». Об этом сообщил глава Центра противодействия дезинформации при Совете нацбезопасности и обороны Украины Андрей Коваленко. Завод производит детали для ракетных систем. Кроме того, предприятие выпускает комплектующие для авиатехники, ракетных установок и систем ПВО. Его продукция используется для оснащения кораблей, боевых самолетов и ракетных систем. Атака на такое предприятие может серьезно подорвать производство и поставки важнейших компонентов для российской военной техники, особенно в условиях активных боевых действий и санкционного давления. В воскресенье 24 ноября в Румынии прошел первый тур президентских выборов и, судя по данным экзит-полов, премьер-министр страны Марчел Чолаку уходит с лидерской на вторую, а может быть даже на третью позицию. Неожиданно вперед вырывается Келен Джорджеску. Но ключевая интрига сохраняется, кто станет соперником во втором туре, запланированном на 8 декабря. Эти цифры стали неожиданностью. Экзит-полы пророчили победу социал-демократу и действующему премьер-министру, который оказался лишь на третьем месте. По результатам первого тура, известным на момент записи этого видео, Келен Джорджеску набирает почти 23%, Елена Ласкани 19,17%, Марчел Чолаку 19,16%, Джордж Симеон 13,87%. Результаты уже прокомментировал премьер-министр страны, который неожиданно для многих остался за бортом второго тура выборов. Что касается результатов сегодняшнего голосования, то для меня несомненно, что за этим результатом каждого кандидата стоят румыны, независимо от их политического выбора. Я приму во внимание их выбор. Будущий советник Трампа по нацбезопасности Майк Уолтс заявил, что администрация Байдена разрешила Украине использовать умные противопехотные мины, сняв прежний запрет. Это вызвало критику Human Rights Watch, которые назвали шаг угрозой для мирных жителей и нарушением гуманитарных норм. Уолтс говорит, что конфликт обострился из-за отправки России северокорейских войск, но избранный президент Дональд Трамп настаивает на скорейшем завершении этого конфликта. Правда, Уолтс говорит о переговорах и называет решение Байдена о снятии запрета на использование дальнобойного оружия хорошим. Это было сделано в ответ в основном на отправку Северной Кореи войск. Теперь мы ответили тем, что позволили этим ударам углубиться в Россию. Я хочу уточнить, что они наносят удары по таким объектам, как склады снабжения и аэродромы, и оттесняют российское наступление назад. Они не достают до самой Москвы или Санкт-Петербурга, и поэтому нам нужно обсудить, кто будет за столом переговоров, будет ли это соглашение, перемирие, как усадить обе стороны за стол переговоров, а затем, каковы будут рамки сделки. Экономика Беларуси замедляет рост, пишет Deutsche Welle. Эксперты Евразийского банка развития отмечают замедление темпов развития экономики Беларуси. По данным банка, ВВП страны увеличился на 4,2% за период с января по октябрь, что ниже показателя в 4,5% за январь-сентябрь.
Темпы роста промышленного производства снизились больше, чем на 1% в годовом выражении за этот же период. Снижение урожайности и поздний сбор урожая привели к замедлению роста и в сельскохозяйственном секторе. Ну а положительная динамика наблюдается в инвестиционной активности. Инвестиции в основной капитал выросли на практически 9% за январь-октябрь по сравнению с 7,5% за предыдущий год. Странно, что экономика с такой структурой управления держится так долго вообще. А как вы думаете, стало лучше жить в Беларуси или нет? Пишите в комментарии обязательно, прочитаем самые лучшие в следующих выпусках. Релиз одной из самых ожидаемых видеоигр Stalker 2 «Сердце Чернобыля» наконец-то состоялся. Фанаты ждали выхода игры 15 лет, но релиз игры, к примеру, в России оказался под вопросом из-за политической напряженности. Депутаты грозят запретами, а юристы предупреждают, что покупка игры может привести к обвинениям в госизмене. Все дело в том, что ее разработчики, украинская студия GSC Game World, активно поддерживают ВСУ, жертвуя технику и средства, а часть сотрудников была мобилизована. Одним из прототипов персонажей стал черниговский боец полка Азов с позывным Сей. Его история вдохновила разработчиков на создание героя, который борется за выживание в зоне. Саундтрек игры включает популярные украинские треки, подчеркивая ее связь с культурой и историей страны. Появление Stalker 2 вызвало бурю обсуждений в интернете. Пользователи шутят, что из-за релиза закрылись посольства в Киеве и снизилась скорость интернета, намекая на массовый интерес к игре. А российские пользователи бесятся. Я бачив артефакти, що виносили з зон. Вони завжди згорали та розвалювалися миттєво. А цей ти? Нихуя не понимаю, б***ь. Я вот так и сказал, какую нахуй убираем? Під ліжком лежав. Я думаю, я на слух буду понять, я ничего не понимаю. Ой. Сказал, без разницы. Да, б***ь, мне сказали, я пойму все. Ти знаєш, чого мені... Stalker 2 «Сердце Чернобыля» уже называют не только возвращением культовой франшизы, но и важным культурным событием. Спасибо, что смотрите, спасибо за доверие. Не забывайте про лайки и комментарии, не забывайте подписываться на канал, все это очень важно. Ну и не забывайте про кнопочку «Супер спасибо», ведь так вы можете нас поддержать. У меня на этом все, до встречи и хороших вам новостей.